Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире, как всегда, программа «Репортеры». Я ее ведущий Алексей Коноплев. Сегодня наш рассказ о самом громком событии июня, а может и всего лета. Международный, юбилейный и очень громкий рок над Волгой зазвучит по-новому. В планы выступления известных исполнителей вмешались русские народные мотивы. Волжский хор грянет с одной из самых известных песен ДДТ. Сразу скажу, в июне они покажут настоящую осень. Репортер попал на репетицию и узнал, как один дирижер строит 30 дам там па -бам, па бам пам па -бам, па бам Вот все. Раз, два, раз, два, три, четыре. Они улыбаются, двигаются свободно и задорно пританцовывают. Больше драйва, просит режиссер. Ему классические ритмы пришлось сломать на рваную роковую музыку. Ребята, держите дольше. Тишина, я сказал. Прошу, седьмая цифра. Раз, два, осень и... Осень! Осень Шевчука теперь зазвучит в исполнении волжского хора. Смело, необычно и масштабно. От такого напора дрожат стекла. Мощно и сочно. Этому коллективу придется удивлять всех. Все-таки стоять они будут на одной сцене с группой «Рамштайн». Кто тут чего это? Мне не надо сейчас ваших грустных взглядов. Последние репетиции перед самым важным выступлением дирижер, он же руководитель хора, принимает мужское решение. Надо поживее. Ему, одному из немногих мужчин в этом коллективе, среди дам непросто. 30 солисток на все голоса разговаривают, поют и иногда даже спорят. Я прошу тишину. Поехали на Лёле. Раз, два. Так, Саша. Мордаха должна быть такая. Мужков. Раз, два. Раз, два, раз, Лёля, и Так, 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 так! Все раскрепощаются. Даже те, кто иногда скромные бывают, тоже задора много. И оркестр оживился, и в принципе все участники хора. Женщина и женщина. Они, ну, естественно, не то, что не скандалит. Когда что-то интересно, они поспорят, но потом выполняют так и они вживаются в это. И когда уже вживаются, никаких скандалов нет. А с этой артисткой никаких проблем нет. Студентка первого курса Академии культуры на рок над Волгой всегда смотрела с фестивальной поляны. Теперь увидит со сцены. Сбылась мечта хрупкой флейтистки. Для меня действительно это вообще удивительно. И приедут мои друзья, братья, сестры, и все будут смотреть, это здорово. И вообще такая сцена большая, столько людей я думаю, это будет волнительно. Волнуются и поют все артисты уверены, это выступление они никогда не забудут. Мы не знаем, как на нас будут реагировать. Песня очень известная, а мы ее все равно по-своему, не, не в той манере, как она поется. Не знаю, как Боимся, может быть, нас чем-то забросают, а может быть, хотя вот многие наши знакомые, когда услышали рекламу, что Волжский хор будет принимать в этом фестивале участие, О, обязательно пойдем, здорово послушаем, что это такое. Одеваться им уже некуда. Назвались Волжским народным хором. Полезут теперь в гущу музыкальных рок-событий. 15 минут славы. Артисты выступят после группы «Пикник» и перед аквариумом. Призовут на сцену «Осень». Правда, сам Юрий Шевчук в живую выступление не услышит. В этом году ДДТ не приедет на фестиваль. Зато о них вспомнят и пропоют знакомые и родные строчки. Приятного просмотра и прослушивания, дорогие телезрители. Встретимся с вами завтра. Пока.